волшебные часики отсчитывают последние минуты и секунды уходящего года. Ребята, давайте и мы споем песню про наш волшебные часики. Споем? Споем! Давай, танцуй, народ, на погоду.
что люблю это там всякие испытания придумывать. Загадаю вам загадки, не отгадаете, значит, съем вас. Если отгадаем, ключ наш? Ладно. Все резные кружевные легкие пушинки с неба прилетели к нам белые. Украшена игрушками, чарами, хлопушками. Не пальма, не сосенка, а праздничная. Молодцы. Бородатый и седой, но в душе он молодой. Всем подарки принесет, это первый Новый год. Все на елочке игрушки, шарики, хлопушки, бусы. Ребятня подарков ждет. Что за праздник? Молодцы. Ну и дети нынче пошли. Все знают, как я совсем исхудаю. Есть некого будет. Ладно. Держите ключ, он ваш. Иванушка, идем дальше. Как бы не так, дальше-то у нас на пути озеро. Придется нырять. Дети, готовы нырять? Да! Закрываем глаза. Набираем воздух и ныряем в наше озеро. Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки пьяные лягушки. Гадость, жизнь моя жестянка. Дорогой наш водяной, не подарите ли вы нам ключ? А то наши детки остались без подарков. Нет, и слушать ничегошеньки не хочу. Хочу из зелья, хочу танцевать. Вот если сможете развеселить меня танцем, вот тогда я и подумаю. Красота, красота, красота.
Надо же, 138 лет так не веселился. На вам ключ. Держите, это вам за ваши старания. Дети, а теперь выныриваем. Василиса, у кота наш ключ. Уважаемые, проснитесь. Котик, просыпайся, мы пришли к тебе за ключом. Мы сами тебе споем за ключ. Котик, просыпайся. Вот мяу, как старовьяу. Мяу-мяу, буду песню начинать, а вы мяу продолжать. Будем, ребята, продолжать? Да! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. О, молодцы, молодцы! Мишка косолапый по лесу идет. Солнечный круг. Да вот только у нас дальше путь лежит через дремучий лес. И в этом лесу надо нам найти соловья-разбойника. Я не знаю.
Все такие орлов, ничего не жалко. Ухо. Вот, забирай себе помощников. Еще один ключ у нас забыли, ребят. Сюда лавишь, помощник. Да, Василиса, осталось последний ключ раздать. Где его искать? Как нам быть? Thank you.
Василиса Премудрая. А это Иванушка. Мы ключ ищем от сундука. Может быть, вы нам поможете? А мы для вас что-нибудь споем? Нет, не нужны мне ваши танцы. Может, мы станцуем? Наши дети здорово танцуют. Нет, не нужны мне ваши песни. Я и сам умею. А может, загадки? Нет, нет, нет. И еще раз нет. Я загадки вообще не люблю. Что же делать, ребята? Нам не обойтись без нашего Деда Мороза. Да и как же нам его позвать? Вы сможете громко позвать Деда Мороза и Снегурочку, ребята? Да! Сможете? Ну, давайте позовем. Дед Мороз! Снегурочка! Заколдованные подарки, Дедушка Мороз. 4 ключа мы раздобыли, а вот 5-й ключ Кощей не отдает. А ну, отдай ключ по-хорошему, а то я тебя заморожу. Нет, не отдам, и все тут. Thank you.
Ангелы, веселье и успех. С Новым годом поздравляем всех, всех, всех! Да.